Что поделать, когда начальник захотел, чтобы охранка была ФРЛСом кинута. Вот так вот. Вот так вот. Прибор будет еще стоять под потолком. Пожарка здесь у нас отдельно. А вот тут, ну зачем? Зачем охранку ФРЛСом кидать? Ну вот захотелось. Хочу, чтобы был противопожарный кабель на охранке тоже. Что поделаешь. Приходится исполнять прихоть.